Там на днях мне товарищ звонит, сегодня же говорит, день проституции. А я говорю, какой? Ну, а день журналистов. Я говорю, я тебя попрошу по-человечески, прекращай. Проститутки это достойные женщины. Это люди, которые ну, вынуждены в силу своих обстоятельств торговать своим телом, для того, чтобы как-то выжить в этой жизни, прокормить близких, детей. Не оскорбляй, пожалуйста, проститутов. Я, я, с тобой говорю, разговаривать прекратил. Проститутка – это вот самая древняя профессия, которая заслуживает уважения. А журналисты – это иуда, это, ху... это не проститутки. Их и нельзя называть, знаете, если называют их собаками своих хозяев. Нет, собака – это... Это прекрасное существо, которое с человеком прошло не одну тысячу лет, которое нам дает новые стимулы жить. Она приходит в твою жизнь на 10-15 лет, и это самые лучшие дни. Потому что когда ты приходишь домой, тебя может ненавидеть жена, там, с которой уже все прокисло, детки, которые выросли себя в своих гаджетах, их не плевать. А собака тебя будет всегда любить. А журналист это не собака, а не проститутка. Журналист это иуды. Да. Ну, на 90%. Они находят своих этих э, хозяев и верно служат, пока тут платят. Я вот я вчера слушал э, выдатного журналиста, Романа Скрипина, мне к нему нет никакого уважения, и его друга Володю Петрова, продвигателя русского мира тут, то Роман говорил, ну да, мне и Пинчук, и Порошенко всегда платили конвертами. Это мне Пинчук один день такой конверт дал, что я пошел сразу же заплатил огромный кредит, который у меня был за квартиру в центре Киева. Ну да. И они, ну, видите, даже тех, которых убивают, например, шель, Шеремета взорвали, ну, лучше бы он жил. Вечная память. Я, в принципе, понимаю, кто это сделал. То я об этом рассказывал. То это они тоже платные были. Просто один, э, э, один хозяин, которому не подчинялся Шеремет, э, грохнул его за то, а он уже работал на другого хозяина. Они все на кого-то работают. Ихняя задача не шмыргать, как я, чтобы нос был не был пошкрябанный, чтобы вы из какой-то кухни или бани или балкона не вещали на собственных хлебах. На собственных хлебах можно сдохнуть. А вы стали такой <coughs> шлюхой, которая... Ну, если ты не талантливая шлюха, ты чуть-чуть получаешь денег. Если талантливая, ты премиум класса. Хорошая личика, какой-то падалка говорила журналистка, что у меня папа и мама кгбисты, переводчики с английского, они все кгбисты попадают туда и обслуживают власть И дальше такие, как типа на своих хлебах шарии, они же покупают квартиры в Барселоне, кто какие-то ж донаты им дают, или как Алексей Ферестович купил себе имущество, как пишет пресса в Нью-Йорке, за 11 миллионов долларов квартиру. Ну кто же за это выплата? Поэтому это я поставил ультиматум своему товарищу ЖП журналистов не называл проститутками, потому что проститутки не заслуживают, чтобы их сравнили с журналистами. Так. Поэтому я всех, кто не достоин звания проститутки и собаки, а иуды, ну, витаю всем праздником. Не будьте ими, но у вас другого выхода нет у вас есть какой-то талант риторики, они многие без суфлера говорить не могут, как я, вот я же в влоге раскрываю 28 тем. То есть у них мозг ограниченный такой, с одной извилины, полушария маленькие такие, как у моего грецкого ореха. Но, э, или у текстиков моих, яички у меня бывают маленькие, когда замерзну. Ну, они хорошо получают, да, потому что они умеют сосать. И сейчас же у нас видите кланы, одни на администрацию президента работают, другие на Порошенко, третьи еще на кого-то. Ну так и живем. Те, кто на Медведчука выехали в эту, венское изгнание, в Вене сидят. Ну, вот это что с порванными трусами. У меня, слава богу, трусы не порванные, все нормально. Чистенькие. Только. Смотрел бои. Сумское направление. Я не знаю, пусть Зеленский терпит того. Я вам тоже показывал фильм по-российскому. Да, паны президент. Да, паны президент. Да, паны президент. Ну, это приятно, но что такое? Да, паны президент. Он тебя даже не видит, а ты даже пристаешь в машине. Вам нужен комфортист или вам нужен человек, который перевернет сухопутную операцию? Назначит Дропатова. Твою мать. Вот это Юнакиевка, да. Но они к ней идут пешком. Ни одна посадка... У вас там, вы там три года были. Есть машина, например, Баобаб, польская. Вы проехали, в посадку накидали противопехоток, все, посадка заминирована. Проспали, например, вы, ну, вы фуфуамицин, или фуфлогоны, или фуфла... фуятели. Подъехала 155-я выстреляла кассетами, заминировала посадки. Чего в этих посадках живут россияне? Они же сейчас в Константиновке идут тоже через посадки. Границы Днепропетровской области тоже идут через посадки. В посадках нету вообще мин противопехоты. Что творится? Псирский, он не соответствует командующему Сумхопутных войск. Зеленский это поймет, когда будет уже вести свои виды в эфиры с Житомира. Он тогда это все осознает. Зачем терять столько территории? Вот я сейчас слушал вот эту там женщину на радио НВ, Юлия, я забыл, я записывал фамилию, прочитаю. Это сугубо, сугубо тема Сырского, Курская операция. Он уговаривал Зеленского. И был против создания отдельного рода войск СБС. Это куда сейчас назначение Мадьяра, Сырский был против этой, этого отдельного вида войск. Это уже анахронизм ретроградный. Он уже соображает наоборот. Не так, как надо, а так, как не надо. Как можно три года на суммах возить генерала Найва, с ним телеканалы Freedom, показывать какие шансы и водить туда Зеленского, и там нифига. Противопехотные мины, машины по дистанционному минированию. Не будет машин по дистанционному минированию, потеряете все левобережье, все. Он не понимает даже, как ему надо. Он даже возражал против создания СБС. А вот это, которое говорила про, вот про расклады Сырского, как он борется с Тропатом, и Тропат ему не помогает, как просит. И дропаты, в принципе, я от чего отказался? А сбросить, меня и все военкоматы и все остальное. Я хочу заниматься только фронтом у меня просто времени на это все нет, то это она, ее зовут Юлия Забелина на радио НВ. Она там под администрацией президента и рассказывает, ну она такая адекватная дама. Зачем же вы на это льгов бегали, если у вас посадки такие первозданные в этом? И он выставил батарею, не батарею, а 2С1, гаубиц, и они его 152 выстрелил, 120, я не помню какой там, 120, да? Вот он стреляет, то э, дает перелет, посадку не попадает. Да вы же в этих видео палитесь, что оно не все мимо. Это для лохов. Эта женщина не поймет, что оно происходит. А я вижу, у вас до, не дает перелет. То есть постреляли, а бы пострелять. Там по колено травы. Там должны лежать мины против пехоты. Не кладите эти мины против пехоты. Вам Украина не нужна. У вас зарплата миллион долларов в месяц. Вы в лучшем случае эмигрируете в США и купите себе там дом в центре Бостона. Крики какого-то русского парламента и Латвии он показал вот это такой знак, что русские не сдаются, и ТД и ТП. И он будет его выгнали из сейма. Ну, Рига она уже оккупирована. Если вы думаете, что. В Латвии спасут минные поля? Нет. Внутри Риги живет большинство русских, и они, они уже захватили город. Вам кранты, латыши. Услышьте меня. Кранты. Запишите это. У меня только знакомых два полковника ГРУ живут. И не собирается учить латышский язык. Зря вы такую политику делали. Ну, вы думаете, вы им дали эти паспортания гражданина, и все? Да вы ошибаетесь. Трем экс-министрам обороны Украины объявлено подозрение в госизмене. Это цирк, это Ежелю, Лебедеву и Соломатину. В этой всей теме принимали участие все министры обороны. Вот Ехануров здесь, у него нормальные руки под браслеты. Гриценко, что этим не объявлять? Зачем объявлять подозрения тем, кто давно не живет в Украине? Ну просто цирк на дроте. А там же после каждого министра обороны вы же выйдете на президента. Вот ну как-то для кого это рассчитано? Для ваху.